В каком году родился известный сказочник Андерсен? Кто понимает кошачий язык? Об этом и многом другом рассказал главный редактор журнала «Костер» младшим гатчинским школьникам в рамках книжной недели. Подробности в нашем сюжете. 75 лет назад изможденным войной детишкам нужен был праздник. И 26 марта 1943 года в Доме Союзов в Москве он состоялся. На встречу к детям, многие прямо с фронтов, собрались писатели, художники и поэты. Среди них были Самуил Маршак, Корней Чуковский, Лев Коссель, Агния Барто и многие другие. Дом Союзов был буквально переполнен детьми и радостью. Так начал свою историю удивительный праздник «Книжкина неделя». В военное время праздник был однодневным. С 1945 года превратился в недельный, таким и остается по сей день. А в Гатчинской районной библиотеке имени Пушкина в последние годы иногда случается так, что неделя превращается в две, потому что у этого храма книги много читателей и друзей. Одним из них стал в этом году главный редактор журнала «Костер» Николай Харлампиев, приехавший в гости к ученикам 3 и 4 классах 2 и 5 школ микрорайона Аэродром. А вообще говоря, вот праздник у нас детской книги, а в гостях у вас журнал. Может быть, это недоразумение? Я по ошибке пришел к вам в гости. Что-то объединяет, как вы думаете? Есть что-то общее у книги и у журнала? Потому что в журналах, в книгах есть рассказы и стихи. Да, и у журнала, и у книг те же родители, писатели и художники. На встрече с юными книгачеями журналист рассказал о том, как зародилась письменность на Руси, кто стоял у ее истоков, о том, как появлялись первые книги, прочел стихи детских поэтов, в том числе современных, а также поделился интересными историями из жизни журнала. А вот «Костер» и Маршак в первом номере написал, что это будет журнал не только для детей, но и журнал детей. И почти половина нашего журнала – это творчество ваших ровесников. И я надеюсь, и вы тоже станете нашими авторами и художниками. Все исторические события главным редактором были преподнесены в форме викторины, ответы на вопросы, которые юные гатчинские читатели угадывали, как говорится, на раз, чем очень удивляли и, безусловно, радовали Николая Харлампиева. А вот что случилось в 1455 году? Придумали печатный станок. Да, слушайте, прекрасная компания, я не ошибся. За каждый правильный ответ мальчишки и девчонки получали номер «Костра», который тут же с интересом начинали просматривать. В ходе общения узнали детишки много интересного. Например, о том, что знаменитый историк Николай Карамзин считал, что буква и печатный станок – это самое главное изобретение человечества. На радость Николаю Харлампиеву после каждого его вопроса в зале поднимался практически лес рук, желающих дать правильный ответ. В завершении встречи главный редактор журнала «Костер» предложил гатчинским школьникам принять участие в самом важном для журнала всероссийском конкурсе творческих работ «Послание Петербургу», посвященном 315-летию Санкт-Петербурга, а также пригласил в ежегодную экологическую экспедицию журнала. Встреча стала настоящим праздником не только для мальчишек и девчонок, но и для самого Николая Харлампиева. Конечно, очень многие дети выбирают вот такой более облегченную форму досуга, чем чтение. Но я понял, что вот сегодняшняя аудитория, сегодняшние ребята от 3 до 7 класса – это действительно читатели со стажем, уже несмотря на нежный возраст, эрудированные, сообразительные, изобретательные и очень творческие. Огромную радость и удовлетворение получил от этой встречи. Гатчинские дети удивительные, считает Николай Харлампиев, потому что заинтересованы в получении новых знаний.